Дезертир и сайт videogameplay.ru представляют. Мы проснулись, мы очнулись, и все будет хорошо. Все будет очень даже хорошо. Давайте сменим эту шапку, она нам не нужна на самом деле уже. Ведь инопланетян не существует, ведь вы это знаете. Так, от звука расплющенных яиц всех врагов тошнит от отвращения. Так. Что, у нас здесь еще есть особые? Особые нету. Магия только та, что была. Пошли дальше. Я прям рад, что купил эту палку. Блин, она имбовая какая-то, прям офигенная. Ладно, пойдем дальше. Good morning, champ. Good morning. И тебе, бать. School's been canceled for a few days, sweetie. Go check it out on the news. Oh, look, you've made friends. I'll be your friend too, sweetie. It'll make you look popular. You can't expect me to pat you on the back just because you've made a few friends. As soon as you have a lot of friends, then I'll be proud. Да ладно? Какого хрена? А, черт, сори. Черт, сори. Забыл включить обратно микрофон на нормал. Черт. Спасибо, Доги. They came out of nowhere. There was a huge earthquake, and then there was burning in my yard. Didn't you hear about it? It's all over the news. Here, look. And that a large earthquake and several fires in the South Park area last night woke many residents from their sleep. Here with the report is a midget in a bikini. Tom, government workers here are assuring everyone nothing out of the ordinary has happened. They claim that the only reason huge tents have gone up to cover this area is to mask the construction of a new Taco Bell, which will open sometime later this month. Thanks, midget, I do love me some Taco Bell. The mayor of South Park states that last night's tremors and fires are under control and that hopefully schools and businesses can open again soon. It's horrible. You don't understand. The elves, they took the stick! And it's bullshit because that is totally cheating. We specifically said no trying to take the stick at night. Elves are dirty little liars and we have to lay waste to their entire base. You have some incredible ability to make friends quickly, Sir Douchebag. I'm sending you on a quest to go out into the lands of Zaron and recruit a whole nother faction to Koopa Keep. Find the goth kids and give them this letter. Get them to join our kingdom and we shall lay waste to the drow elves once and for all! Fucking cheaters. Ну, поняли. Ладно, продолжаем дальше. Так. I was just come over to see if... Well, if you wanted to come play with us again. Да, собственно говоря, почему бы и нет? Итак. Насколько я помню, у нас все еще висит в заданиях расположить, по-моему, вот там вот медведя что-то там. Ну, вы поняли. Да. Сейчас будем выполнять потихоньку задание, кстати. Объединиться с готами, поговорить с готами. 18 друзей. Да черт, почему я промахнулся. Давайте в школе переместимся и поднимемся наверх. Катайся! Всех убивать! Всех карать! I got beat up one time over there by that tree. О! Круто! Я здесь не был, честно говоря. Чёрт. Чёрт. На! Так, а лес, кстати, изменился довольно не слабо. Так, посмотрим, что у нас здесь вообще есть. Бумага. Она нам определенно пригодится. Так, кстати, вот где-то
Где-то здесь он говорил, что он потерял свой мобильный. Точнее, мобильный его отца, насколько я понял. Он случайно не у этой девочки. Это ты во всем виновата. Ладно, не будем бить девочек. Это плохо. Наверное. О, там что-то есть. Эликсир. This is where Jimmy gave me that noogie one time. Так. You know you can die from a titty twister? Oh, what sad times these are when the nation's youth run around in dungeon clothes playing the games of Satan. Young man, if you really want power, there's only one thing you must do. Find Jesus. Find him, and when you do, return to me. Пошли искать Иисуса. Что мне остается делать? We've been getting reports of a bunny rabbit running around people's yard. Да, мы идем искать его. Elves attack! Да пожалуйста. Эльфы атакуют. Кстати, давайте попробуем, мне интересно. Давайте насилуем. А давайте попробуем вот эту фигню. Мне было интересно, что. Это все? Я не знаю насчет дьявола, честно. О, да! А вот сейчас будет эпик. Ему дали таки эту способность. Я ее обожаю. Баттерскрут, я бы сказал. Черт! Не успел поджарить обоих. We're still doing this, right? Я не понял, а зачем тебе писать мой стрим KFGG? Фига себе не урон. Черт. Блин, а Баттерс почти умер, кстати. Это, надо что-то делать. Давайте просто похилим Баттерса. Что еще здесь можно сделать? Осы делают скорость. Тебя. Так, похилим Баттерса. Нет, ну, Баттерс. Молодец. Черт. Давай я тебе проще позвоню. Ай, ай. Так, тот уже откинулся. Этот сейчас тоже откинется. Сейчас мы еще позвоним моему другу, возможно. Это будет еще веселее. Я надеюсь. Ну, пошло. Поехало. Так. Пробуем дозвониться другу. А быстренько вылетаем из игры из-за этого. И кажется... Да, здорово. Здорово. Угадай, где ты. Правильно, в эфире. В эфире, правда, у меня отставание идет в звуке и в картинке на, по-моему, секунд 15. Не знаю, у меня 5 секунд. У тебя 5 секунд. Ну, ты ближе к серверу уже. Так что чё? Ну, я тут Иисуса нашел только что. Чё? Ну, я знаю. Я не буду, кстати, пересказывать то, что я на картинке, точнее,
Vision, потому что это будет очень сильное отставание от моих комментариев. Я лучше буду свое мнение высказывать по поводу увиденного. Да-да-да. Ну что, игрушка прикольная, правда. Я в такое не смогу играть. Я буду тупить, я не смогу читать. Плюс я не знаком со вселенной South Park. Да-да-да, есть такие люди на планете. И даже сейчас... те, которые ее ненавидят, к сожалению, или к счастью, не знаю. Тут сложно сказать. Не, ну, хейтеры всегда есть, что на них равняться-то? Но я не ожидал, что игра настолько будет эпична. Даже смотреть ее интересно, не то что играть. А там на самом деле, как кто знает Stop Game, там очень интересный материал вышел. А именно, скажем так, они выпустили обзорчик на игру, в котором показали очень много интересного. И в принципе, да, то есть рассказали о игре очень много интересного. Например, то, что... инфы в игре хватает на два сериала, два сезона обычных. Угу. То есть представь, сколько там всего. Ну да, целая вселенная. Не зря же ее очень долго делали, откладывали. Вот, а сейчас тебе эпик будет, смотри, покажу. Кстати, прикольно, что они сделали графику такой же, как в самом сериале. То есть вообще сам себе составляешь серии, играешь, делаешь, что хочешь. Смотри, эпик. Эпик, да подожди ты, я его увижу. Когда я его увижу, ты это сам поймешь. Так что не спойлери мне. Он уже был. Так я уже его видел. Да, где он превращается в нормального человека, качка. Ты же до этого уже показывал. А у него разные скиллы каждый раз. Ну да, я это понял, что тут рандом. Точнее, как каждый раз. У него скиллы не каждый раз новые, но тем не менее. Но рулетка все решает. Да. Жалко. Ну так вот. Ну да. Что-то тяпкой по морде получил. Слушай, дай ключ-то мне, ё-моё. Только вслух его не говори. Итак, ключ, значит, вот... И смотри, в ГГ-чат не вставь, а в скайп нужно это сделать. А это... Ты тут чё, шмотки тоже есть в игре, я так понимаю? Потому что у тебя урон все растет и растет, или... Крафт есть такая штука? В смысле? Нет, здесь как бы повышается с... ХП у тебя чип этот... Как он называется? Что именно? Ну как он... Короче, у тебя все показатели повышаются сразу. Автоматически. Да. Единственное, что ты прокачиваешь, ты там можешь дополнительные за определенные очки там себе прокачивать. Немножко пару всяких фишек. Угу. Вот. Но я могу даже показать сейчас просто еще раз. Это в способности заходишь, вот прокачиваешь себе каждое заклинание, там какие хочешь, да? И вот в особых способностях прокачиваешь себе нужные приемы. Какие-то там плюшки дают. Например, максимальный запас увеличивается на 20 хп, там и прочая вот такая фигня. Кстати. Ну, ты когда сворачивался, у тебя игра подвисала. Ну да. Она же у меня не в окне, поэтому и подвисает. Ну ты какой, а? Все, теперь стрим еще есть на одном сайте. Дай обратно, дай обратно! Так, что еще-то надо? Иди. Да, побьем девочек. Ты хоть бы читал вслух, что там, ну, допустим, я лентяй, вообще не читаю, что там написано внизу. Ну, как тебе сказать, я предпочитаю, например, слышать оригинал. А, ну... Думаю, что много людей тоже предпочтут именно его слушать, нежели мой голос. Окей. Кстати, до сих пор есть проблема, что тебя очень плохо слышно. Прям вот плохо слышно? Ну, я свои наушники на максимум выкрутил, плеер на максимум выкрутил, а я так даже музыку не слушаю на максимум. Так что что-то тебе там надо как-то прибавить. И хорош уже девчонок пинать, а? Тебе не стыд?
По-моему, единственный сериал в мире, где South Park, где там любой юмор могут преподнести. Без границ. Ага. Ой, надо кое-что выключить, а то у меня окно открыто. Вот, в общем, мы спасли... Мы спасли Джастина Бибера. Вот... Так, я не помню, как там проходит... А, вот, все вспомнил. Нет, я хороший, потому что 8 марта завтра, сегодня можно. Это завтра у нас праздничный стрим будет. Сегодня нет, сегодня все нормально. О, кстати, заметил... Так. Как же мне тебя не год на... Ага, вот зацепил, отлично. Have you accepted Christ into your heart? The South Park Church is two blocks that... Змеяко! Find Christ, my son, and you shall be greatly rewarded. Я же его нашел вроде, нет? Ну окей, пойдемте его еще раз искать. Так. Дошли до церкви. И где же Иисус? Где Иисус? Наверное, он где-то вот тут. А, нету, странный. Где же у нас Иисус? Прям такой невидимый. Может, тут что есть, интересно. Так вот он где. Remember, I will always be at the side of those who have found me. You can call me once per day with this, but I can't help against bosses. They're scary. Come find me again for another. Короче, теперь у нас появились четки. В чем прикол четок? В том, что раз в день мы можем, грубо говоря, вызвать себе на помощь Иисуса. Это как-то странно. Сейчас попробую, кстати, чуть-чуть буквально повысить слышимость. Надеюсь, так станет лучше. Черт, забыл вывести, чтобы я видел хотя бы. Я дико извиняюсь. Не прощу. Что покинул вас. Не прощу. Ну так вот. Чё, тебе четкие крутости, наверное, дали. Четкие Иисуса. Ну да, будешь четкий Иисус. Буду его вызывать, на самом деле. Ну да ладно. А подожди, ты, у тебя два персонажа. Объясни мне, вот как человеку, только что зашедшему на стрим, ты что, сразу двумя управляешь или? Да, я... по мотивам, как говорится, и по памяти, как было в так называемых JRPG, там именно так это все делалось. То есть у тебя было несколько персонажей, ты мог управлять сразу. Вот, кстати, мантия хаоса. Офигенная штука, дает нам щиты. Это круто. Вот. Не, ну я помню, это герои были, да, по-моему, такой же жанр. Там ходишь, королевства какие-то захватываешь и прочее. Ну, типа они по этому жанру сделали. Согласись, что герои все-таки немножко там по-другому. Там у тебя целые отряды, а здесь всего 2-3 персонажа. Я не знаком с этим жанром, так что тебе виднее. И на моей памяти там тоже максимум 4 человека было. Потому что у нас в компьютерном клубе тоже вечно рубились. Там кони, маг, катапульта. И такие взрослые дядьки сидят и играют в героев. Я же такой думаю, блин, а? Что, может со стара соскочить? На них тоже перейти? Я потом узнал, что игра полностью на английском, и надо много думать. Я сказал, не, дайте-ка я в StarCraft продолжу. Так, пока будем атаковать, ладно.
Я думаю, что Баттер всех затащит своим имбомолотом. 213 урона. А, кстати, вчера тоже где-то минут 10 посмотрел другой стрим, и там, когда персонажей переодевали, там такой фактор был, что крутость, что ли, она называлась. Крутость может в зависимости от вещей быть больше и меньше. Это что за ерунда еще такая? Вот насчет крутости, кстати, не знал, не видел. Не видел, но попробуй что-нибудь с него снять, там, в свойства заглянуть, что-нибудь изменилось, или, может быть, это стример троллил. Что мы... Я не знаю, как вообще. А могу ему веснушки, например, сделать, но я не думаю, что это будет круто. Не, ну, допустим, сними с него очки и посмотри, что с ним произойдет в свойствах. Гнездо птицы, свежие яйца каждое утро. Наступила половая зрелость, и яички опустились с твоего подбородка. Я еще до этого момента не дошел. О, боже. А в интернете в нее можно играть? Ё-моё, вот до меня твои эти дошли. Вот. А, вот здесь, кстати, еще же можно. По-моему. Как-то что-то. Где-то как-то. Не, я вчера вроде куда-то что-то сюда стрелял, что ли, или не сюда. Ладно, пофиг. Ага. Ну, кстати, ты понимаешь, да, что ты меня лишил двух часов или сколько ты уже стримишь? Я не думал, что я смогу втянуться в это. Что я смогу сидеть, слушать тебя, смотреть на сериал, который я ни разу не смотрел, кроме одной серии, где они Вовку играли. О, кстати, Who is the Coon, да, тоже отсылочка к сериалу, и там, ряд. Ну, короче, вот такие вот маленькие отсылочки, их полно вообще. Ну, вот я на протяжении всего времени, когда смотрел, я много этих, так сказать, пасхальных яиц нашел. Ну, отсылок просто к игре. Ну, не к... С чем они, в общем, связаны. Ну да, причем они не только как бы к вселенной именно их относятся, но и правильно. Ну да. Ну, троллят все, что могут. Ну да. А мы еще в канализацию не спускались, друг мой. Там ты скажешь, твою ж мать. Я гарантию... А бои как вообще проходят против друг друга? Ты что должен сделать? Против друг друга здесь нет ПВП. Не, я имею в виду, когда ты в сражение с кем-то вступаешь. Отстань от столба, блин. Ходит там все ломает. Вот, я не знаю пока, как с тобой еще сделать так, чтобы мы говорили только тогда, когда надо, потому что ты иногда говоришь во время текста. Вон, просто глуши меня, говори, молчать. Ну так я же сказал, погодь. А ты все равно продолжил говорить, негодяй. Вот. Че, Эл-Гора? Че за фигня? Эл-Гор. Не Эл-Гора. А ударения нету, читай как хочу. Там было. О нет, молчи. Вот такой вот ужас здесь иногда бывает. Если ты, конечно, читаешь. Не, вот в том-то и дело, что я не читаю, я звук вырубил. Поэтому лучше бы ты это читал. Вон, голосование устрой в чатике. Хотите ли вы, чтобы дезертирка читал? Да, дезертирка скажет, нет, он не будет читать.
Ну вот, чё, не, на самом деле, просто почему я действительно не хочу читать, не потому что мне впадло, а потому что просто... Читать ты не умеешь, я так скажи. Нет, ну, во-первых, я не всегда буду успевать, а половину прочитал, половину нет, это... В общем, нафиг. Плюс еще к тому, что оригинальная озвучка, она офигенна, а субтитры у нас здесь не всегда правильные, кстати. Выкрутился, да? Поняли, да? Он любит это делать. Не меньше, чем ты, между прочим. Учись читать, купи букварь. Вот. Легче всего это. Я взял Роба Петуха, все, отстань. Ты там все. Роб Петуха. А, Роба Петуха. А ты больше на космический корабль не пойдешь? Нет, я уже был на нем. Несколько раз причем. При тебе даже.